В 8 году остановили печь в связи с тем, что она отработала свой ресурс. То есть печь должна работать максимум 5 лет непрерывно на рабочем времени. Вот. И после этого нам вроде бы говорили, банк вроде бы давал добро на восстановление печи, что выделят деньги в определенные средства. Но в связи с тем, что вот это вот движение пошли по отказу, там все 50-е уголовные дела возбуждены были по банку, у нас все кредиты, конечно, закрылись, деньги не были выделены на ремонт печи, и у нас так и осталось печь в разобранном виде. Стекольный завод мы после этого не запускали. Ну, естественно, невозможно было. Разобрали полностью, технологически все правильно сделали, слили все как положено. Но, увы, новую печь не построили. В 7-8 году, собственно говоря, с 5-го года начиная, стекольный завод работал, мы за счет этого завода существовал. Мы в 7-8 году наварили последнюю партию спирта, чтобы показать всем, что да, мы на самом деле работоспособные предприятия, что мы можем работать, что у нас все еще в идеальном состоянии, в хорошем, в рабочем состоянии. То есть мы наварили энное количество спирта, было закуплено сырье, материалы. Все. Потом мы сварили партию пива, полностью его разлили в тару. В 2008 году? Да. И мы его, эту партию, потом точно так же мы разлили партию водки. Когда спирт сварили, у нас был свой спирт, и мы разлили водку. То есть мы показали, что у нас 3 завода, даже 4 завода полностью работоспособны. То есть мы можем работать. Хотели этим самым показать всем. Не только банку, но и всему Казахстану, что у нас рабочие предприятия. То есть не просто так, что он стоит, его разграбили и все. Никто обычно не верит. Все думают, 5-6 лет стоит предприятие, да там уже ничего нету. Сейчас своими глазами посмотрите. Какое оно, что есть чего. А вы сами уже давно здесь на заводе, да? Нет, как только арест прошел, я пришел. До этого я не работал. Здесь были генеральные директора, я, собственно говоря, всю свою бытность, сколько я работал, я был замом. Поэтому вот сейчас на сегодняшний момент с 10-го года, с 9-го года генерального директора нету, полномочий никто не назначал на генерального директора, но я остался как зам остался, генеральный ушел. Вот и так вкратце, если что, водочное, потом спиртовое предприятие, пивзавод, все в рабочем состоянии. Ну, может быть, да, не без грехов, там где-то манжеты, сальники, то есть, ну, извините, время это тоже бежит, правильно? Любой механик даже может понять, да, все это. Но все, в основном, все сохранено. Полностью все. Все оборудование, в том числе и мелочи. Даже киповские вещи, все сохранено. Единственное, что может сбой в программах быть, потому что все программы у нас с Германии вызывали, программы 3 года максимум испытаний. Да. Батарейки потом. Ну, про что я говорю, программы, все это, конечно, оно все сейчас сбито, но это не без этого за столько лет простое. А так, завод идеальный. Инфраструктура полностью в рабочем состоянии. На сегодняшний день водоканал у нас свой, в рабочем состоянии, с очистными сооружениями полностью. Энергетика у нас своя, полностью с высокой подстанцией. Электроэнергия ваша здесь вы вырабатываете? Мы электроэнергию напрямую берем с Кибука. Отлично. То есть у нас нет посредников между... ТЭЦ у нас в рабочем состоянии из 4 котлов. 3 в рабочем состоянии. 3. Да. У нас своя ТЭЦ. Сейчас Так что вот эти 3 составляющие, как таковые, 3 это самое главное в инфраструктуре. Водоканал, энергетика и теплоснабжение. Все в рабочем состоянии. До сих пор работает. Вот вода поступает, вода есть. У нас скважины свои, 2 водозабора. Водозабор боровой, питьевая вода, чистая вода. Водозабор приречный – это техническая вода. Это для обслуживания технических движений
предприятию. Сточные воды, там, канализация. Питьевую куда били? Питьевая вода шла полностью на производство. Полностью на производство. У нас боровая, чистейшая. А глубина сколько скажем? Ой, я даже не могу сказать конкретно. Ну, Там, 400 или 40 метров. ну не 40, там, по-моему. Ну, то есть, в принципе, восстановление не такие большие деньги нужны, да? Ну, по сути дела, да. Это что? По сути дела, в производство я не скажу, что таких денег особых не надо. Если, например, по водоканалу у меня сейчас есть какая-то проблема, да, вот там порывы вот сидят, у нас 3 ветки большие, одна 250, 300 и 400. 3 ветки, ну, такого объема, да, воду качаем с парового суда на станцию второго подъема, насосную, отсюда уже распределение по всему заводу. У нас есть порывы. Вот эти порывы надо, конечно, устранить. Хочешь, не хочешь, но это же не колоссальные деньги такие, что уже... А так, в основном, сеть работает, она на сегодняшний день она даже работает. Просто сейчас вот где порывы есть незначительные, вот эта сеть, она, конечно, вода уходит, подземные стоки, она через канализацию, через очистные входит. В квартиру сбрасывается уже чистейшая вода. Очистные сооружения, они уникальнейшие, они лучшие. Я не знаю, в Казахстане таких очистных сооружений нет. Там какая Здесь микробиологические. Микробиологические. Это самое лучшее, да. Чисто. Кроме стекольного завода, все остальное не требует. Кроме стекольного завода. Стекольное вложение, конечно, нужно, но стекольный завод, он должен работать, по моему мнению, в комплексе с этим. Потому что этот стекольный завод, собственно говоря, строился для того, чтобы обеспечить себя. Здравствуйте. Да. Я не позвонила. Я поехала. Так же. Обеспечить себя даром, в первую очередь. А остатки уже, естественно, можно и на продажу, если есть. Этот завод строился с тем умыслом, что первая очередь завода должна работать полностью на себя, а была уже намечена тем планом, что будет строиться вторая очередь этого завода. Стекольного. Ну а так к этому еще не пришли. Но в стекольный завод надо вкладывать деньги и запускать его. Это реальное предприятие, которое на самом деле само себя всегда окупит. То есть, я вот повторяюсь, в самом начале говорил, что когда стеклозавод работал, мы за счет этого стеклозавода жили. Вот. И в последнее время, да, у нас остатки спирта было, мы за счет этого спирта содержали сами себя. Сейчас этот спирт уже закончился. Это вот, который в 7-8 году мы налили, ну, сварили спирт. Вот за счет остатков этого спирта мы дожили до конца 9-го года. В 10-й год даже зашли с этим остатком спирта. Вот с 10-го года у нас, конечно, ситуация хуже и хуже. Потом банк нас начал маломальски поддерживать. И по сегодняшний день мы с банком тесно работаем. То есть чисто на содержание, на поддержку комплекса. Сейчас финансирует, получается, банк, да, на поддержание, да? Ну да, не сказать, что конкретно уже капитально нас финансирует все полностью, но маломальски, например, электроэнергию, охрану оплачивают банк. Все остальное на нашей совести. Ну, Фирма называется «Восток пива», да? Нет, у нас это в то время называлось «Восток пива». Сейчас, на сегодняшний день, полностью весь комплекс, это ШС сюда. Полностью весь комплекс. В этот комплекс входит и стекольный завод, и пивзавод, 2 спиртзавода, водочный завод, винный цех. Вот 6. Пивзавод 240, да, по-моему? Ты 24 миллиона дал, да, по-моему? Да. Вот так, да? Я сейчас не знал, я сейчас То есть свою... в 6 раз больше. Вот так тогда нас тоже заснимите. Здесь не снимитесь. Там у вас включено, да? Красный горит? Да. То есть в 6 раз больше Павлодарского пивзавода, значит. Семей Су. Только пивзавод. Это у вас только пивзавод. Как мы в банк давали, вот здесь полностью маленькая краткая характеристика всего комплекса, здесь от спиртзавода. А общая суточная задолженность 77 миллионов, да, или 80, да? Общая задолженность перед банком 80 миллионов, да, где-то? Перед банком Да. по
банком. Да, ну и что? Задолженность перед банком уже без удары 22 миллиарда. Приветствую. 22 миллиарда в кабинете у Райнура Татифовича. Общаемся. Да, но это как задолженность? Здесь в этой сумме висит полностью все заложенное имущество вместе с землями, все. Здесь залоговое имущество. Здесь и залоговое имущество, здесь и кредитные ресурсы, которые выбивались в свое время еще при старом хозяине. Здесь и задолженности на сегодняшний день. Ну, в общей сложности 22 миллиарда. А оборудование законсервировано? Вот как вы остановились? Как остановились? Ну, как законсервировано? Все слито, все освобождено. И все, ну, консервация, полная консервация. Вы сами представляете, что такое полная консервация? Снятие всех двигателей, полностью разборка, укомплектация, в коробке заколотить, все это собрать, положить на склады. Это называется полная консервация. Нет. А если вы хотите сказать, что частичная консервация, частичная, она, да, я вам говорю, полностью опорожнено все, полностью вымыто, полностью зачищено. Просто остановлено. То есть всего общая задолженность сколько? 22 миллиона долларов, да? Это общая задолженность 22 миллиарда с залоговым имуществом. 22 миллиарда тенге. Это 140 миллионов долларов. Ну это, знаете, давайте в эти подробности финансовые не будем сейчас влазить, да, это банк сам решает, сколько, зачем и почему, потому что здесь, если в эти дебри лезть, да, здесь очень много нюансов. Здесь и кредитные ресурсы, здесь какие-то и проценты, может банк какие-то проценты скинет, может быть не 22 миллиарда, может быть 19. Ну кто вы? Понятно. Я в это сам не лезу, и вам не советую, честно говоря. Хорошо. Это Ну, уже что надо потом уже- с банком, банк уже конкретно эти суммы может, Хорошо. если что-то сказать. А на сегодняшний день чисто по производству, вот я вам все дам. Но общая площадь пивзавода 82 тысячи квадратных метров. 4 раза больше. Это общая площадь. У нас 20 тысяч. А мощность 24 миллиарда. Ой, миллиона. Я вот миллиард говорю. А 24 миллиона дал пиво. Территория сколько гектар? Общая площадь. Пивзавода? Да, вообще территория всего комплекса. Комплекса? Так и скажу. 26 гектар. Большая территория. Вот я вот эту дам. Спасибо. Это краткая характеристика всего комплекса. Здесь пивзавод и все, вплоть до инфраструктуры. Спасибо. При Ну, производстве, сами уже где-то там что-то. при производстве пива и водки цикл замкнутый или разомкнутый? Я имею в виду, вы вторичное сырье перерабатываете? Мы по спиртзаводу, Углекислый по газ, пивзаводу, углекислотка есть у нас. Только углекислоту, да? У нас углекислотка есть. А остальные? Борду мы сбрасываем. И все, да? Что, уважаемый Райнур Татифович, мы тогда начнем завод исследовать с вашего разрешения? Конечно, сейчас мы поедем на пивзавод.